Я с радостью и гордостью представляю вам новый маршрут. Номер 2. Теперь, Максим, у тебя второй автобус, по которому ты будешь кататься. Езди с гордостью. Здрасте. Здорово. Автобус у вас непрактичный. Блин, а деньги надо. Ну я оплачусь. Да за двоих что? Забыл деньги. Оплачусь потом, понял? Да. Ой, холодновато как-то. Водила, подбавь эту печку. Сейчас подбавь. Печку. Нормально, что вы не закипали? Лето, жарко. Лето, ага, как будто зима чувствуется. Офигеть, прикольные мемы. Что-то пошло не так. О, тепло как. А кто автобус будет везти? Вы что тут наделали, а? Скинхеды! Уходите! Уходите! Нет! Уйдите! Нет, я хочу погреться! Водила, а ты что делаешь? Нет! Ходи. Я погреться хочу! Я погреться хочу! Скинхед, блин. Уходите! Уходите. Я погреться хочу! Уходи. Ну уходи ты. Скинхед. А ты что не возвращался? Водила. Да блин! Блин, надо же их потушить. Водила. Ты что делаешь? Ага. Блять, начальнику еще надо позвонить. Сука. Ты что не смотрел? Вот, все мы разожгли-то. Алло? Да? Чё говоришь? Автобус горит? Вы чё, ебанулись, что ли? Какой нахуй автобус? Ждите меня здесь, сейчас я приеду. Так, я не понял, что тут происходит. Вы что сделали, дебилы? Вы зачем автобус Да сожгли? это не мы, это вот эти вот скинхеды. Они убежали куда-то, я их выгнал, я их еле как А выгнал. ты чё валяешься? Он чё с ним вообще? Ну, нормально с ним все, Да какой нормально, он бухой походу. нормально все с ним. Кого нормально? Ты кого тут затираешь? Да нормально все с ним. Вот, Значит так, вы оба месяц Да чё работаете я-то? бесплатно. Что я-то? Ты чё, месяц работаешь бесплатно? У меня жена, у меня дети, у меня ипотека. У меня мэр В-класса в кредите. А нечего было пропивать это все. Я не пропивал, я копил. Зарплату знаешь, сколько у кондуктора? Сколько ты нам платишь? 20 тысяч рублей. Этого хватает? Да, Нет. да, А ты себе, блядь, получаешь 100 тысяч рублей? Нормально. Нормально, да? да. Значит так, туши это, сейчас своим лицом будешь тушить. Будешь тушить. Сейчас ты будешь... Сам будешь тушить. Иди отсюда. Ты как с начальником Ты разговариваешь? у меня не начальник. Тогда ты уволен. Нафиг. Найду работу. А ты чё валяешься? Вставай, сука. Ага. Самая худшая компания в этом городе. Даже одного автобуса не осталось. Что делать-то еще будем? Не знаю, наверное. Я не могу. Просто в телефоне сидит и даже сюда не болеет. А еще этот водитель автобуса вообще. Мы его просто По окнам наоборот. Пьяный. такая мокрая жопа. Как? Надо бы еще что-нибудь натворить. Точно. Да.